Ладно, этот человек помогал это делать. Это важно. Вот ты мне помогаешь, что? Сейчас. Вообще, дождешься от тебя. А ты? Олег, чего ожидаете от интервью? Ну, на самом деле, то Первая после нескольких лет вынужденной паузы да, разговор с Юлией Владимировной Тимошенко. Конечно, мне интересно посмотреть на изменившиеся ее взгляды, но на самом деле мне интересна ее оценка тех процессов, которые происходят сегодня. Юлия Владимировна тяжеловес, да, серьезный политический игрок, поэтому ее оценка событий, происходящих в Украине, ее оценка событий, происходящих на внешнеполитическом поприще, она, конечно, очень важна.

Штатив чуть-чуть стоит. Штатив, да. Попробуем. Буду читать Юля Володимир, Вашу Шлапашку. Миш. Тебе еще пуки ще спина. Покажи крупный. Ты смотри, у тебя еще с таким гимкатом, что они сказали. Смотри, на Юлию Владимировну задний боковой прибор, не надо его меньше сделать. С прически уже надо чуть-чуть убрать. Давайте еще не Сейчас скажу Обязательно выборы должны пройти 25 мая. Ни в коем случае их нельзя перенести никуда. Потому что избрание президента это стабилизация ситуации в Украине. Это полноценный переговорный процесс. Это легитимная а, и власть, которая бесспорна. То есть это начало стабилизации и начало а, восстановления правильного порядка в стране. Это вся олигархическая братья она мечтает а, взять реванш и восстановить свою власть. И поэтому на этих выборах будет как раз борьба между кандидатом от олигархии в президенты. И кандидатом, который, ну, по сути, имеет все силы эту олигархию после выборов превратить просто в большой бизнес, который будет жить по общим правилам. Я не да, хочу, чтобы кто-то подумал, что я какую-то начну войну. Я считаю, что нужно будет сделать те реформы, которые позволят вот, олигархию превратить в рядовой, э, законный бизнес, который живет по тем же правилам, по которым живет весь остальной бизнес. Без черного входа э, в политические кувары. Спасибо, большое. Спасибо. От отличной... да. Я так... Спасибо. так. Внимание, снимаю.